Різдво принесе багато радості та тепла. Головне віру дива. Друзі, давайте будемо з вами вірити у дива. Так хочеться скоріше, щоб диво вже случилося. Наташа! Друзі, ще раз усім гарного дня. Вітаю вас. Ми з вами у мультимаркеті Аврора. Сеть этих супермаркетов. Сейчас уже, конечно, подготовка полностью к Новому году идет. До Нового Року 69 гривень Такие сувенирчики. Ну, не, не за все деньги мира. 39 гривен, там 60 грамм. Есть печенюшки. Ну, так вот взять, например, например, скажем так, ну, чтобы отмазаться, да? Ну, взять чисто символически. Не, ну что, бывают такие моменты, что и с пустыми руками вроде бы не пойдешь. А что-то такое... Так, кухоль. 249 гривен вот тоже. Чайник заварочный. Блюда порцеляновые. Не дешевое удовольствие. Вот эти вот гномы, олени, снеговики. 240, 299 и 399 гривен. Ну, кому надо, остановите ценники, есть Весь антураж ци, гирлянды новоречные, крилянды. Все атрибуты Нового року, мягкие игрушки. И хвалеры нет, мы бы повеселились. Ну, это, судя у меня... Так, салфетки с новоречным декором, все лисенок. год лошади будет. Для подарочков мешочек. Так, и пошли по рядам, констовары, сейчас как раз разгар учебного года, все там есть, и вот эта красота какая, орхидеи такие красные, огромные ветки, супер, это ух ты, голубого цвета, малиновая, вот у меня камера, конечно, передает так, как они есть, живую, огромные цветы такие. Я не посмотрела, сколько они коштуют. То ли ветка 170. Если 170, можно купить и воткнуть себе в горшок. Так, что это? Приправы, соусы всевозможные. Бакалея, да, раньше называлась. Это то, что есть, в общем-то, в этом супермаркете. Чего тут -то только нема, лучше спросите. Магазин тысячи, десяти тысяч мелочей. Так, интерес... так э, сгущенка 49 гривен. Я такую никогда не покупала. Кстати, цена нормальная, наверное. Черный тя, осе. Джем. Черный тя. Химия, наверное, сплошная. Надо будет взять в следующий раз на пробу. 29 гривен и малина. Своего варенья он погреба. Так, опять новогодние вот эти вот конфетки. Кстати, очень много товарів українського виробництва в Аврорі. Я это только сьогодні услышала по радіо. Не все там Китай, щоб ви розуміли. Не все Китай, дуже багато українського. Я потім почала обращать внимание на зроблено вот вот, в Україні. Вот, кстати, одна из них подарочок такой. Дівчата і хлопці, гляньте, 69 дев'ять гривень, сто гривень. То есть, ну достаточно є вменяемые ціни. Вот это очень легкое, тут с предсказанием, вообще 28 грамм, якось печенюшка. Ну, такое себе. Так, рахат лукум, восточные сладости. Посмотрела, подержала в руках, и, и, и так мне его захотелось. Ну, мне нужна рука сейчас, корзинку не беру. Десерт 22 гривни молочный. Я думаю, что достаточно он приличный на эту сумму. и конфеты, там джек. Так, всевозможная химия, от которой зубы портятся и желудок болит. Это я для Ани на всякий случай, чтобы она не сильно. Или сейчас бабушка запрещает. Так, семечки на синя. Чипсы. 129 гривен по акции. Друзья, скоро же черная пятница поэтому эти все тинники оранжевые это все будет с 28 числа. Ну, это сейчас цены. манга. Только потом написали, что это конфеты манга. Наверное, химичное что-то в складе. Так вот, на оранжевых цинниках все знышки те, что будут с 28 числа. Черно-пятница начинается. Так, всевозможные приправы, специи. А, это желешки. Ну, сейчас мы в этом отделе. Куркума. Іскала гвоздику, не знайшла. Є тут і сухарі паніровочні, девочки, все. І суміш перцевий, і и перець, і чорний, і гострий, і молотий, і карі, і. и до моркви до корейської. Курка. Все, що вашей душі угодно. Аджика, я такою в борщі іноді сиплю. Приправу до курки я тут покупаю в Аврорі. Гвоздики, до речі, не було. Ось у куркума 29 гривень. Красива така, гляньте. Так, прям цвіт красивий. І баночка. І баночка ще Перець чорний. Сіни ну, такі, різні. Бачите, 29, 49, 64. ванільний цукор. Томатна паста на один раз борщ сварити, Хто пользується? Може, даже і ніж банку покупати. У кого свого томату немає. Лимонний соус, яблучний уксус, ну, бакалея, в общем-то. Так, поїхали далі. Про посуду у мене питали, ті, хто не можуть дійти туди подивитися. Це все новорічний декор. Таке непонятне предназначення. Непонятно. Банки для сипучих. Ще може краще помовчати, а ви просто посмотрите. Скоро Новый год. Вот с 129 гривен такой снеговичок. Мне сразу настроение поднялось. Такая эх, приятная кружечка. И под мужскую руку. Там ручка удобная. Так, метелки, веники. Передвигаемся потихоньку. Тут кухонная такая утварь. То, от чего потом все столы на кухне ломятся. Оно может и не надо. Раньше одной вилкой взбивали. Вот так вам, чтобы для понимания, что можно купить и в Авроре. Овощечистки, терка. Терка с силиконовым поддончиком. Я не знаю, кто из вас такое пользуется напишите. Может, воно изручно. Я не совсем как бы. Так, ополовник. Ополовник, черпак. Кто, как называет, девчата, напишите. Черпак. Полоник он у нас вообще-то. Полоник. Шумовка. Все зайдет на зривень силикона, а кому потребно вообще, считай, что даром. Лопатки, вот это вот какой-то ручной комбайн прямо целый. Такой магазин нужно назвать 10 тысяч мелочей, 100 тысяч мелочей. Так, дальше солонки, овощерезки, клизма для смачивания сковоритки силиконовым краешком вот это ножницы для нарезания зелени кто не знает ну там зеленый лук укроп петрушку очень быстренько так чуть и мелко получается но цвет надо в промышленных масштабах такие всевозможные штучки дрючки мелочи нож керамический 109 гривен Вообще есть такие вещи, которые я вообще не знаю, для чего они предназначены. Это вот десертная такая вилочка была прикольная, разноцветная. Так, друшляки, пластиковые судочки. Вообще вы заметили, что все в основном пластик, пластик и пластик. Пластик вытесняет уже нормальную посуду, эмалированную, из нержавейки и алюминиевую. Я люблю, конечно, керамику так. Вот это для хлопцев больше строительные инструменты, бачите, надо почитать их там плоскогубцы, стяжки, отвертки, не знаю какого они качества, надо не самое дешевое покупать, уголок, не знаю для чего новые выкрутки, просто показываю ассортимент, тут что есть, что можно приобрести. Сейчас, конечно, поразбирали все вот эти подзарядные. Так, друзья. Вот это все, что есть. Видите, разница будет какая. На 30 гривен. Мох. Мох с фагнум. С фагнум, фагнум. 59 гривен. И вот тут совсем мало. Кто орхидеи? Разводы. Мені вже не потрібно, мох є, орхідей нема. Мішура це новогодня. Ну і от, собственно, отділ з посудою, клієнки. Клієнки будуть по акції. Хто любить стіл застилати клієнками? Чашечки. Такий декор різноманітний. Салатниці стеклянні. Ось Бачите? Буде акція з 28 числа. Ну такая. В этническом стиле. Вот ну, те, кто любят. Типа французские посудны бьющиеся. Вот это тяжелая икра. Вот эти такие прикольненькие. Ну, скажем, цена кусается. Тарелочка такая веселенькая. Так, полумысок. Кто с таких любит борщей, если это вообще салатник. Ну, это, конечно, обзор я больше для Люды, своей невестки. Более споткнула, вон она сподвигнула, Скажи, интересно, что там в Авроре? Вот она там не была. И посмотреть, вот такие я люблю такую посуду. Но она не глазурованная, наверное. Подорожала очень сильно. Только она еще давно были по 50 гривен. На Озерке, правда. Так. Ну, коричневая посуда, стаканы вот эти такие нарядные бокалы, нарядные стаканчики, кружки, хорошие такие, ватыся. Нравится, что белая середина светлая. Вот есть чашечки, которые темные в середине. Ой, такие горошки классные. Ну вот темная, ну непонятно. Не люблю я такое. Кофе там... В общем, я не люблю. А вообще прикольные они. 30... 9 гривен. О, вот все, кофе вот, тоже черное, причерное. Эти подорожали, они только вот были 49 гривен, уже 77. Вот с чего они уже 77? <сёк> вот это вот фужер. Ой, для шампанского я его взяла. Смотрите, он изначально с браком. Я думала, мне показалось. Думаю, ну что это там за острячок такой? Вот это вам, вот это вам и так и купите. Глаз себе чуть не выбыла. Девица, бачите? Прям такой, как торчит осколок, но от греха подальше поставила его. Больше лопный в руках. По-моему, вин там уже и надрезнутый Дуже уважно, конечно, это хрупкое. Блестит все как настоящее. Перламутр прямо. Вазы недешевые. Очень симпатюльки какие. Цвет, вырви глаз, обожаю. Вот это вот, не знаю, какие он, помаранчевый. Но опять же пластиков. Пластиковые. Фруктовницы. уже залезяки. Глаза разбегаются. Подставки. Подставки на стил. Резноманитные. И сплетенные. Есть, не знаю, какие-то бамбук. И клеенка, и что угодно. Подставки под горячее. Друзья, пів дня надо тут, чтобы все вам показати. Ну, в общем-то, я даже в такие мелочевки не заходила. Там, типа игрушек, потому что там голова кругом идет. Котячий и собачий отдел. Тоже ошейнички, поводки. Ось ошейник за, 400, за 14 гривен с косыночкой. Ерунда какая. Вот игрушка, мышка в ловушке. Думала купити для своїх котиків. Ну так будуть. Взагалі, не купила. Руки мені поки нужні. От бар'єр. Тут є каплі на холку, от блох. І сколько там вони стоять? 59 гривень, 34 гривні. Не знаю. Хто інтересне? Хто пробував? Вони хоч працюють, работають дешеві краплі. Чи блохи, як мамка каже, як скакали, так і скачуть. Так, кухонні губки при принадлежності, мила, оце все акція буде потім. Кисневий порошок, оцей плямовиводник. Я таким пользуюсь. Мила, порошки. Все в налічі, поласкиваті лівони для унітазу, і для вмойки, і помойки, і для стірки. все, что хозяйкам нужно, пожалуйста. Порошок стиральный, зубные пасты, тоже там от копеечных до дорогих. Вот такие вот все. Ух, какие зубки красивые. 24 гривны, по-моему. Коштуе. Так, что тут интересного? Хлоргексидин внизу. Так, дезики кое-какие по акции. Косметику я не буду ее освещать перекись была 34 гривны и хлоргексидин по моему 37 по моему, в вот в таком большом бутыле таблетки людяныки кивит кашлю, есть 77 гривен сироп от кашля от подорожника за 49 гривен оцет печи рефлюксил Вид ПЧИ 44 гривни от ижоги. Ну, я думаю, нормально. Кто страдает, так как скорая помощь. Косметика, косметика. Косметика, не будем на ней останавливаться. Резиночки, заколочки для волос, всякая бижутерия. Расчески, девчата, вон, подвесочки. Вот эта интересная штучка. Вот она, я вам, как я вам, такая... Нашел, воно це обруч такой, волосся подбирать, макияж снимать, смывать. Я улитка, не, я пчела, я в общем. Так туалетные папиры, кухонные брушники, влаги, серветки. Обратила внимание, что маленьких салфеток нет влажных, только большая расфасовка. Причем уже их не вижу, ни в бы нигде. Уже я плохо дивлюсь. Так, приладдя для телефонів, підзарядні, прокладки, диски ватні. Боже, як ми раніше без цього всього обходились? Ось я купую українське жидкая мило, гелі для душа. Бачите, от значок це произведено в Україні, це наше вітчизняне. Треба підтримувати вітчизняних бомбочки для ванни, мили, мила. Вы же понимаете, что я балуюсь? Шампуни в ассортименте, детячие всевозможные, так банные, губки, в общем, вот, пожалуйста, краски для волос, акция, ну шапки какие-то, рукавички, перчатки. Качество стопроцентный акрил в основном, конечно. Акрил, акрил и еще раз акрил. Вот это вообще шапка как-то ужасно пошита. Но уже она, не знаю, вот такая вот. Ужасный шов. Комплект детский за 300 гривен. Шапка и шар. Так, вот это интересный воротничок такой. Воротничок. Полка для посуды 300 гривен. Трехэтажная. Що вам такого еще цикабого показать. Офу. Так это у нас пришли игрушки, игрушки, игрушки и пряжа, пряжа. Вот в основном ценовая такая категория. бачите, в ассортименте різні колеры. 77 гривен 64. Прям так можно прийти пощупать и что-то себе выбрать цвета всевозможные. И терракотовый, голубые, и фиолетовый. Вот. И наверху такие декоративные штучки всякие. Лисенок. 109 гривен брелочек. Хм. Ты попался мне на глаза, дуже яскравый. Так, это все для рукоделия, какие-то для украшения, для декора. Тжик. Так, Іграшки. Не будемо довго роздивлятися, все одно в них там можна потерятися. Все одноразове, все така єрунда. От, от так дитинку, щоб відстав зайти, поігрався і... і все. Так, ребята. Некоторі ми картини, паноміра. Варішки, от перчатки, детські. Я купила Аня. от 34 гривен до 79. выбор сейчас есть. Что никто перчатки, наверное, не надевал. Тепло. Так, ну вот сек, кстати, круассаны 4 штуки, 39 гривен. Нас угощали. Вкусные. Круассаны вкусные. Шоколадные я пробовала. 10 гривен один вкусненько. Так, что там тут привлекло мое внимание? А, блин, это ж подставка для телефона, для съемок. Будет 47 гривен, 49, треба брати. Треба будет прийти брать. Вообще надо внимательно проверять и пикать. Пикать, потому что написано одно, а пробивает на кассе другое. Так, стельки ортопедические, 44 гривны. Но ну, они, наверное, очень быстро продавятся. Это я так. Вот, друзья, рездво приносы. Богато радостей и тепла. У кожен дим.